oh mm -hmm. Та книжка про Харків, про харків'ян і про усні історії. Ця книжка про пам'ять, про те, як працює пам'ять, як людина пригадує своє дитинство, свою юність. Оповідачі це люди переважно вже е, дуже поважного віку. Вони розповідають про те, як вони пережили окупацію, коли були дуже маленькими дітьми. Як вони її запам'ятали і як вони про це сьогодні згадують. У пам'яті свої закони. У нас з легкістю окрестує події вчорашнього дня. И мы, смотря в своих объемах, ходим давно в лет. На управлении Южной железной дороги висел репродуктор и голосом Болотова вещал, что началась война. Приходит подружка моя из параллельного класса и говорит, Ти радіо слышала. Я говорю, нет, у мене включа утюг. Вот, она гладит. Война началась. Війна почалась. В дитячій пам'яті більш за все закарбувалися бомбардування Харкова, котрі почалися наприкінці липня 1941 року. Цей страх, ці спогади наші оповідачі пронесли через все життя. Заходить вчителька, говорять у діткам, додому. передали, что налетает летают немецкие такие. Треба ховаться в бомбосховище. Ну, прямо как в кино, что летит самолет и падают бомбы. Представляете? И взрывы, и взрывы, и взрывы. Вылетели все окна, двери открылись, все окна. И дом дал трещину. Я вот, если хотите, я прочитаю все стихи, которые написала случай, как чуть меня не убило. Прижались мы друг к другу, смерть ждем. От взрыва бесконечных весь трясется дом. Не бойся, солнышко, бабуля мне сказала, вот если б ты к соседям добежала, скорее бери на голову корыто и поребе у них надежная защита. Вдруг взрыв, падает бомба, и мама видит, что в наш дом попала бомба. Она бегом бежит, вскакивает во двор и видит, что в нашу квартиру полностью развалена стена. Она с ужасом, с криком вскакивает, плачет. Точечка, Валечка, родненькая, где ты? И вдруг из-под кровати стояла перевернутая корыца, в которой мама меня купала. Вылажу я, и я не плакала. Я успокаивала маму. Мамочка, не плачь, я живая. Ми звикли говорити про те, що грабували переважно німці, що вони заходили в кожний дім і прохали млюяку курку яйку. Але е, в цих оповідях ми чуємо про те, що в цей період злоладдя грабували і місцеве населення. Коли здали город, хай був взят німцями, почався грабіж з сахарного заводу «Паток», з інших підприємств там що затовляли, мила. посуду, все люди тащили. Бабушка сказала, это ужас, как у людей хватает совести. Повели себя очень плохо. Началась так называемая грабиловка. То есть люди, наши местные, грабили все, что могли. Забирали даже шкафчики, в которых была детская одежда на Рыжовской, там макаронка была. С макаронки тащили муку, макароны. Сосед Коля, дядя Коля, он был пьян и расстроен очень. Почему? Вскрыли склады Кафока, а там были емкости спирта. И там несколько человек утонули, пьяные. Дядя Коля шел пьяный и очень огорчался, что не было тары. И когда немцы входили, все стояли возле окон и смотрели, было зарево на холодной горе. Это входили немцы. Помню события, когда люди друг другу передавали, а мы с малышня тут бегаем, на холодной горе, немцы на холодной горе. Немцы на холодной горе. Обстрела мы не слышим. Обстрел где-то в центре города идет. Там что-то грохочет. А мы тут на Журавлевке, мы как бы внизу. Тишина у нас. Ни бомбы не сыпятся, ни обстрелы. Но немцы идут. И все трясутся в ужасе. Придут же какие-то звери, непонятно кто. И вот стоим мы с бабушкой возле окна. В это время со стороны центра Харькова в сторону парка Горького идут немцы. А бабушка, была старенькая, естественно, и говорит, хлопчики, хлопчики, я пришла, Так і підати від селя. З перших днів окупації Харкова німці залякували населення. Вони демонстрували свою силу, свою владу. Вони певним чином готували населення до введення нового порядку. Нам об'являють все населення, способне передвігатися, об'язано вийти на площу Цишинського. боялись вот этих срочных объявлений. Им надо было следовать, потому что за все одно и то же расстрел. Вот. И народу набилось на площади страшное количество. И потом слышим вот женский крик какой-то. Мы, значит, оглядываемся и смотрим, выходят несколько, два или три, по-моему, немецких офицеров. и там что-то стоят, разговаривают. И потом выходит один за другим полицай, тащит мужика с петлей на шее и вешает. И вешает. И мое первое впечатление такое, я не понимала, как это, что это такое. Но когда меня везли вот на, на саночках, и закрытое все было, и я как-то в щелочку досмотрелась. Я не понимала, довго-довго не понимала я в школі вже училась, почему в воздухе вісять человеческие ноги? 469 днів в окупованому німцями Харкові. А людині треба тільки 40 днів, щоб померти з голоду, і лише кілька годин, щоб замерзнути до смерті, і лише кілька хвилин. Щоб померти в шибениці в петлі. Усі ці можливості були повні забезпечені в ті дні від 25 жовтня 1941 року.